Крыму продолжаются преследования за антивоенную позицию. Российская полиция в Крыму заявляет о задержании 26-летнего феодосийца. Его подозревают в том, что он рисовал антивоенные граффити. Распространяется вот это видео. Как называет пресс-служба МВД Крыма, это были, цитирую, «оскорбительные надписи, касаемые проведения спецоперации, сделанные черной краской на стенах городской инфраструктуры». Конец цитаты. В соцсети ВКонтакте в группе «Инцидент Крым» выложили видео о передвижении российских военных в районе железнодорожного вокзала крымской столицы. Автор видео заявила, что специально не указывает дату. Один из комментаторов, в целях безопасности не указываем его имя, обращает внимание крымчан на то, что в грузовиках могут быть срочники. Комментирующий опасается говорить подробнее, чтобы ему не предъявили новую уголовную статью за распространение якобы ложной информации. Он поясняет, что можно быть осведомленным о ситуации, если задать вопросы родителям срочников, служащих в воинской части в Перевальном. По данным заместителя главы Меджлиса крымско-татарского народа Искандера Бариева, который ссылается на свои источники, по состоянию на 7 марта в Крым привезли 400 тел погибших военнослужащих из 126-й отдельной бригады береговой обороны ВМФ России, расположенной в селе Перевальное. Мы ищем подтверждение этой информации. 10 марта глава Николаевской военной обладминистрации Виталий Ким заявил, что по информации части российских военных они не могут вернуться в Крым, откуда выходили, поскольку там стоят заградотряды. Стоят они там на границе Херсона и Николаевской области, разговаривают с нашими. В чем проблема у русских-то? Они нападать не хотят. Они считают, что их обманули, что они сказали учения, там, каждый почти говорит. Но и назад вернуться не могут, потому что сказали, что те с той стороны с Херсона будут их расстреливать при отступлении. И они по селам, рядом с селами стоят, и вот они туда и не сюда. Вроде как и разговаривают, не хотят нападать, и уйти не могут. Представительство президента Украины в Крыму заявляет, что в помещениях средних учебных заведений Джанкоя, где больше недели назад были отменены занятия, проживают российские солдаты. Цитирую, «По имеющимся данным из наших источников, это незаконно мобилизованные мужчины из временно оккупированных частей территорий Донецкой и Луганской областей, которые были передислоцированы в Крым», сообщило представительство президента. СМИ Джанкоя показывают одно из таких помещений, но утверждают, что тут находятся некие беженцы с материка Украины. В кадре 2 женщины, якобы из Геническа, которые рассказывают, как им тяжело найти работу на материке. Так официально нигде не устроишься. В основном поля. Вот, по полям. Ну, это да, за копейки. Тяжело, очень тяжело, мало платят. Ну, вот как выживаем. Представительство президента Украины в Крыму также заявляет, что большинство российских военных, располагавшихся в поселке Новоозерное, было отправлено участвовать в боевых действиях. В Киеве прошла пресс-конференция с участием нескольких пилотов российской армии, взятых в плен. У одного из них родители живут на материковой части Украины. Этот пилот утверждает, что 5 марта взлетел с аэродрома в Новофедоровке и только проводил разведку над Николаевым. По утверждению самого летчика, самолет был заряжен фактически полным боекомплектом, 2 ракетами и 3 или 4 бомбами ФАП-250. Все свои вылеты и вылеты своих однополчан, они выполнялись вполне безопасно, никто ни о чем не переживал, так как нашим руководством было постоянное отвержение, доведение информации, что Украина слаба в противовоздушной обороне, что все старое, что все не работает. Поэтому летайте, вторгайтесь, ничего не бойтесь. На территории Украины в этом боевом вылете в течение получаса я осуществлял разведку, ничем не подозревая, ни о чем не думая, в результате чего был сбит противовоздушной обороной Украины 2 ракетами. Находясь в госпитале на территории Украины, постоянно и днем и ночью слышу воздушные тревоги о ракетной опасности, которые не всегда просто остаются без повода. Слышны взрывы, слышны стрельба, слышно поражение каких-то зданий, но это все происходит именно в городе. То есть ни о каком
расположении там воинских частей или каких-то инфраструктуры вооруженных сил Украины, и речи нету. Этот летчик служил в авиации Черноморского флота России еще с 2012 года. Его родители живут на материковой части Украины. Он рассказывает, что в начале широкомасштабного наступления телефоны у них забрали, информации о родных у него нет. Знает, что отец болен. Моя мама, по идее, должна была перевезти, планировалось в Краснодар. У него, инсульт, проблемы со здоровьем. Но что, нигде не знаю. Более того, у моей жены присутствуют родственники в Харькове даже. How it looks like to bombard your relatives? Я извиняюсь, но я не летал на такие задачи. Но летают другие. Я в шоке от того. Мне показали город, как он зачищен. Ни с кем нет связи. Даже не представляю, что там, где и где родственники. Родители этого летчика узнали о том, что он сбит и в плену из новостей 5 марта. Служба безопасности Украины сообщает, что записали вот это интервью с его матерью. Меня захлестнула боль и стыд за своего сына. Мы неоднократно в Кременчуге слышали жуткий вой сирен воздушной тревоги. И мне было тяжело понять сына, как можно было выполнять преступный приказ командира про бомбардировку Украины.